В нашем регионе сахар по-прежнему один из самых дорогих в стране. Но если неделю назад мы были лидерами, то теперь область значится на четвертом месте, говорят в администрации. Местная власть надеется, что в течение ближайших недель ситуация стабилизируется и более того, цены снизятся. Скоро к нам поступит почти 700 тонн сладкого продукта из госрезерва, что должно заставить торговцев умерить свои аппетиты. Я вижу, что цукор продолжает цена его нарастать в торговле, але э, не треба сейчас там піддаватися то паническим панічним настроєм там закуповувати и впрок э, цукор з державного резерва з аграрного фонду буде надходить. Контроль за ценами на остальные продукты в администрации еще удается удерживать. Но запорожские чиновники бессильны перед ростом стоимости топлива. По словам Александра Сина, это общая государственная тенденция, и повлиять на нее они не могут. Питание зрозумело, и мы понимаем, что если цена на автопродукт зростає, то, соответственно, будет на цене товара. И мы разумеем, что это будет не локально запорізький, а загально украинский характер и тенденции. Также сегодня на совещании было объявлено, что практически завершена работа по составлению реестра избирателей. На сегодняшний день база данных готова на 99%. Уже известно, что всего в области почти полтора миллиона жителей имеют право голоса на предстоящих выборах.